Актер Артем Ткаченко очень востребован и занимает почетное место в российском кинематографе. Личная жизнь популярного артиста не менее интересна, чем его роли в кино. Артем трижды заключал брак. Первой избранницей стала коллега Равшана Куркова. Однако этот союз продлился лишь 4 года. Жена актера ушла от него к мужу певицы Полины Гагариной. Во второй раз Артем Ткаченко женился опять же на актрисе по имени Евгения Храповицкая. Спустя год их ожидало пополнение в семье в виде сына Тихона. А через 2 года после рождения ребенка молодая супруга ушла к Игорю Вернику. И, наконец, третьей женой Артема Ткаченко стала актриса Екатерина Стеблина. В этом браке пара воспитывает общего сына Степана, который родился в 2016 году. Актер все свое свободное от съемок время старается проводить вместе с семьей, сыновьями и любимой женой.